Не, вы можете мне это сказать. Я не разрешаю. Вы же знаете порядок, вы же адвокат. Есть суда, есть милиция. Что вы можете сказать по этому поводу? Кто вы такой? Ну а как вы думаете, кто я такой? А уже сказали, кто я. А вы кто? Кто вы такой? Кто вы такой? Я вас прошу, кто вы такой? Кто вы такой?

Остальные вопросы мы еще решим. Звоните, да, конечно, аспирант этого вуза. А кто вы? А как вас зовут? А как вас зовут? Ну, ну, вы меня вы спрашиваете. Вы же по телефону разговариваете, когда звоните, представляете, правильно? А да? Ну вот узнаете, смотрите, у вас преподаватели здесь находятся. Хорошо. Вот вы преподаватели узнаете. Но я вас спрашиваю, как вас зовут? Так, а я не хочу как вам отвечать, я же не знаю, кто вы. Я спросила вас, я буду вам выступать. Мы проведем это до собрания, я представлюсь. Как раз я буду выступать. Да? Да. Ну, мне интересно, я послушаю. Послушайте. Ну что, ЦВК? Подготовили все документы?